Одня з вами голос студентської свободи і це наша нова рубрика особистості. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у срібного призера чемпіонату світу зі скалолазіння Яни Луговенко. Ходімо! Привіт, Яна, Мене звати Даша. Спасибо, что походилось взять участие в нашем новом проекте. Тоже почного. С хретской мови вы имя прекладаете к ветуче, это помню Веришь сел. Ты веришь, что твое имя помогает тебе жить? Да, я верю, потому что я думаю, что очень важно, как имя человека, как имя влияет на твою жизнь. <гум> Когда родители не выбирали имя, они основывались на его значения, я думаю, вот. И моя мама назвала и меня в честь ее доброй подружки, которая всегда помогала, всегда пришла, приходит на помощь, вот. Я думаю, что мое имя играет большую роль в моей жизни. Сколько тебе роки? Мне девятнадцать. Угу. На свій вік ты уже достигла значительных успехов в спорте. Про тебя пишут змеи, тебе, э, тебе показують по телебаченню, чи ты ти себя публичной людиною. последнее время, да. Э, э, потому что благодаря спорту, конечно. В э, последнее время у меня очень много было соревнований, которых, серьезных соревнований, чемпионатов мира, Европы, в которых... Мне удалось покрыть вершину на этих соревнованиях. Вот. Чем, собственно, я была замечена газетами, в какой-то степени нашим городским телевидением? добро разумело. Ты мастер спорта Украины, за сказала правильно? Как ты начала заниматься самым этим спортом? В 6 лет, я спортом занимаюсь 12 лет. Uh -huh. Вот в 6 лет меня папа привел на стадион наш. Я хотела очень сильно на гимнастику, потому uh -huh. что это такой более девчачий спорт. Очень Красив... очень, Даже да. красивый очень. Uh -huh. Вот, Мне нравились ленточки, шпагаты, uh -huh. безумно красиво. Но я увидела, как маленькие детки лазят по стенду. Uh -huh. Эти зацепки, это высота. Вот, Я никогда не боялась высоты, мне это привлекло. И Я влюбилась в этот спорт, начала попробовала и через два месяца уже привезла серебряную медаль из угу. Харькова. До этого Вику ты занималась этим спортом? До шести лет? Нет, но ну, у меня семья спортивная. У меня дедушка угу. занимался спортом, мама профессионально, поэтому меня угу. так подтолкнули, но до шести я не занималась. А каким спортом твои батьки занимаются? Эм... Мама занималась у меня ориенти... спортивным ориентированием, угу. И легкая атлетика. Угу. Э, Чебула, вот эта перемога, которую ты оценивала как поразку, или такая поразка, которую ты оценивала как перемогу? Да, это было в 15 лет, чемпионат Европы в Австрии. Угу. Я заняла пятое место, мне не хватило буквально одной сотой, чтобы попасть в финал. Угу. Вот. Это было поражение, которое... Эм привело меня, дало мне большой мотивации, вот, в котором я поняла, что я могу и хочу. Как угу. твои батьки относятся до твоего теперешнего шаленого графика змаганий? Это тяжело в финансовом плане. Тяжело где-то... У меня родители просто с самого начала поддерживали как спорт, ну то есть, если я не успевала где-то в учебе, где-то, я никогда не писала серьезные экзамены, то есть не писала после девятого класса, ЗНО не писала, потому что я вечно была в поездках каких-то, вот, поэтому родители меня всегда поддерживают в этом плане. То, что держава на свою финансовую сторону с на баре. Ну, на этот вопрос я могу ответить частично в то время как я уже два года нахожусь в штатной сборной Украины, это как моя работа. Я спортсмен-инструктор, числюсь в Киеве. Вот, получаю зарплату и, собственно, этим я оплачиваю свои поездки. В uh -huh. большие, серьезные соревнования, старты в Китае, где Китай, Япония, где большая финансовая затраты, там, конечно, страна но помогает оплачивать билеты, перелет, да, вот, не частично, конечно. Угу. Разумеется. А какие начальные заклады ты закончила? Я закончила Европейский университет, получила младшего специалиста по экономике предприятия. Шина завожав в ТОБИ-спорт у навчания? Очень сильно, очень сильно мешал, конечно, вот, но я когда была очень сильно смотивирована, только спорт, только победа. Я немножечко учебу отложила на задний план, вот. но все равно закончила с отличием. Вот. То есть я стараюсь успевать и в учебе, и в спорте. Ты много подорожуешь Можешь назвать три наикрасивейших места в свете, на твою думку? Да, конечно. Первое – это Великобритания. Угу. Это безумно чистая страна со своими правилами, законами, мне очень нравится. Также это Австрия, очень тихая страна, спокойная, вот. туда нужно жить, переезжать после 60 лет, это очень спокойная страна. Вот. И Испания тоже. Как будто ты попадаешь в игру GTA, uh -huh. вот. <laughs> классно, как Америка. Я не была в Америку, мечта, конечно, посетить Америку, uh -huh. вот. но вот Испании чем-то это напоминает. Какую ты музыку слушаешь под час своих подорожей? Вообще, с, с определенного у меня нету, вкуса там uh -huh. поп, вот. но перед стартами у меня идет, идут мотивационные треки. Uh -huh. um, а, например, можешь назвать? Мэйджин mm -hmm. это такое самое мотивирующее у меня, mm -hmm. вот, а также Селена Гомес, это моя любимая mm -hmm. просто актриса, певица, она меня мотивирует во всех смыслах, mm -hmm. вот, и в жизни, и, и в спорте, вот. Какую на экзотичнейшую страву ты куштвала в своих подорожах Это были экзотические фрукты, в Испании я попробовала. Честно, я не вспомню сейчас название. Вот, но это был такой розовый шарик mm -hmm. с шипами mm -hmm. и внутри бело-зеленая консистенция какая-то. Mm -hmm. Но это было очень вкусно. Mm -hmm. А ты сама любишь фотошопить? Да, это мое хобби, самое первое кулинария, особенно выпечка, кондитерские mm -hmm. изделия. Так как я хочу связать будущую свою жизнь с ресторанным бизнесом, mm -hmm. то для меня эта тема очень важна очень люблю готовить. Тебе есть для кого готовить? Можливо, это для родины, або для молодой людини твоей? Нет, на данный момент <laughs> сама. Вот, но я очень люблю готовить для своей семьи, особенно какие-то сладости. Угу. У тебя взагалі много прихильников с боку человеческой стати? Такой вопрос. Возможно, да. Я не знаю. А чого можливо? Добре, перейдемо тоді до наступного питання. У тебе як у спортсменки міцні руки. Чи вдавалося тобі коли-небудь давати відсіч хлопцям? Так, да, було таке діло. От один раз там толканула Дуже сильно. Переборщила немножечко було за вот. що. Так, да, можливо, так. Да. Були неприятні слова. Вот. Ну, немножечко переоценила свои возможности. У тебя много друзей за кордоном? Да, достаточное количество. Особенно это россияне, австрийцы и итальянцы. Uh -huh. Итальянцы очень общительный народ. Каждый раз, приезжая с Италии, увеличивается количество друзей. Uh -huh. Чи сменилось ставление до тебе на международных смаганиях как до украинки, после революции гидности и начала войны на Украине? Да, я думаю, изменилось. Было много вопросов, поддержки со стороны э, других участников соревнований других, с разных стран. Тем более, так как мою семью это коснулось, они были в курсе этого. Вот, поэтому, да, с какой-то стороны это повлияло их отношение ко мне. Чи брала ты участь у каких-нибудь патриотичных заходов у Нікополі? Да, брала. На всех маршах я присутствую. Mm -hmm. вот. Единственное, последний марш вышиванок я не попала, была на соревнованиях. Mm -hmm. вот. Но так, конечно, всегда присутствую. И на останок, крым себя, бачить я на в майбутньому. Я вижу себя в ресторанном бизнесе. Мне это близко. Я сейчас углубленно изучаю бизнес-психологию, администратор, полностью все что, все, что связано с кулинарией и ресторанами. С вами была Яна Логовенко и команда «Голоса студентской свободы». На все доброе!